наша девочка Луна потихоньку осваивается в поезде. Ей для этого сколько понадобился, где-то час или два времени. Возмущается, да? Луна! Значит, нашла хорошее место. Спит так комфортно. Луна! Мне отвернуться буквально на минуту. И вот что стало с моим тапком. Ребенок нашел себе игрушку. Вот это, скажи, игрушечка. Вот. Что-то там даете мне палки какие-то твердые. Вот, это нормальная игрушка. Так что с обувью надо быть аккуратней. Вот. Я сплю, и мне на всех наплевать.